Слушайте, вот пытаюсь понять, что случилось в Белгороде, там, позавчера или два дня назад. А и, что там произошло? В дом, говорят, ракета какая-то прилетела. Ну, если говорят, может, и прилетела. Честно, я не знаю, не читал новости. Некогда а. было. Ну, вот я зашел пообщаться с россиянами на эту тему, вот это интересно. Ну, что они тут думают, но, в принципе, никто не интересовался трагедией в Белгороде. Прилетела в Белгороде ракета, прилетела. Как вы говорите, правильно? Ну, я же вам задаю вопрос, а вы говорите, не интересно. Я, я не знаю. Ну, я не не то, что мне не интересно, а я не читал новости, потому что мне было некогда. А, не вот. интересовался, я сказал, не интересовался. Ну, я же говорю, россияне не интересуются этим. А вы интересуетесь? Да, мне вот интересно, что Россия. В Одессу есть. сегодня прилетело. Скажите, пожалуйста, что это было? В город Одесса сегодня прилетала. Да, да, да. Не в Одессу да. прилетала, а в район Одесской прилетала. Это за Одессой. Одесский район? Да. Ну, Это А что и... прилет... а город... шо... а прилетело-то? Я, слушайте, X-59, по-моему. Не, X-101, по-моему, прилетело. X-59, X-101. по-моему. Угу. Так прилетело все-таки? Не, сбили. Была ракета, а, ее сбили. Сбили, да. сбили. Ну, да. понятно. ПВО работает же ведь. Не всегда все сбивается, потому что ну, множество есть разных фото и видео, где действительно есть попадание. А если бы вот ПВО не ставили вокруг Одессы, не прекрасно? жителями, то вообще бы ничего в Одессу никогда не прилетало, представляете? Ну, смотрите, Россия сделала то же самое с Белгородом, поставила вокруг ПВО. Не, вы были когда-нибудь в тех краях А это ПВО... В Воронеже же были когда-нибудь, в Белгороде. Я закончу. В Орле. А это ПВО... Не надо заканчивать. А это ПВО позавчера. Ой, что такое? Неудобная тема по поводу Белгорода. Какая? Вообще нет неудобных тем. Противовоздушная оборона Российской Федерации, ПВО. Позавчера, нанесла Давайте. по дому в городе Белгород. Вследствие кто, чего? Кто нанес? ПВОшники ваши. А, наши ПВОшники. Да, ваши ПВОшники. Это ровно так, как э, с Кличковским мостом было, Это да? ровно так, как есть... Как с Кличковским мостом есть было. Есть видео, момента, да? видео Я говорю, мо... с Кличковским мостом как видео было. Как это было при... с замком Гарри Поттера. Видео да? момента <с прилета. Есть видео. Где со стороны Украины. Ребят, короче, это какой-то новый ну, Априлитали... очередной... Я не звук выключил, я общаюсь с аудиторией, с потому аудиторией что с тобой. Аудиторией... Ну... Так давай обсудим тогда то, что произошло в Белгороде. Весь Белгород. Смотри, окружал... ты... Давай начнем противовоздушный... с того, что ты в Абакане никогда не был. Противовоздушной обороны. Ты в Абакане никогда не был. Это во-первых. Во-вторых, во он <и> говорит: <и> давай пообщаемся и начинаем не слышу, что на вопрос. тему Белгорода. Что ты пытаешься вилять от этой темы? Продолжаем ее. Я некомпетентен в данном вопросе и обсуждать это не имею права. Я не читаю новости, но я знаю, не что читаю. в Одессу прилетало. Я а не нет, читаю за Одессу, новости. За Одессу знаю, потому что читаю. Я не день. читаю новости и не знаю, что в Белгород прилетело. Так вот, мой дорогой, есть видео Я момента... не твой дорогой. Есть... Дорогой твой, это твоя подружка. Есть видео момента прилета. Прилет был так. со стороны не Украины, а со стороны внутренней части Российской Федерации. Браво, Если бы прилетело браво, со стороны браво, Украины. Браво, вот эта псошная, камера, браво. которая... Так давай же обсудим тогда. Давай посмотрим с видео. обсуждать это. Давай обсудим видео. Источником это обсуждать. Три За... дня Подожди. не сумел поддержать разговор. По поводу прилета в Белгород. Не один. Все бегут сразу. С псошниками это обсуждать? Еще так. Давай, попытайся, попытайся оправдаться. Докажи, что это Украина сделала. Давай. Шо Сколько случилось? тебя человек смотрит? Давай обсудим это. Сколько тебя и, человек тебе смотрит? Тебе это не должно интересовать. Мы продолжаем тему Белгорода. Короче, если ты он утверждаешь, что разговаривать, я... Если ты утверждаешь, что это цель... и не... Он... Если а он спрашивает это, то, церковь. что ему интересно, ну, он на другие вопросы не отвечает, он не слышит, что ему говорят, он делает вид, что он победитель. А пусть ты будешь победителем. Ни один не будет спілкуватися на тему Белгорода. Вот просто ни один. Вы можете заметить, что за последние три дня это або я не интересовался, або в эти Общались мы с тобой, по-моему, да? Ты из Киева? Нет, из Краматорска. По из По-моему, из Киева был крайний раз. Я из Днепра. В я не, не живу и не, не жил раньше. А, я из Днепра. Откуда? Из Днепра, из Днепра. А, понял. О чем общаешься из Днепра? Да так, прикол, темно. А ты о чем? А что делаешь, не услышал? Говорю, общаюсь ты о чем? Да, вот обсуждаю с россиянами тему российского террора в Белогороде позавчера, когда их не пвошники снесли подъезд в Белогороде. Да, это то же самое, как украинский петров Что, что еще раз? То же самое, как украинский Непропетровск. В, в Днепре? Во-первых, они а в Днепропетровске. Ты чуть-чуть проговорился. Никто не говорит украинский. Но. У тебя чуть-чуть поехало. С момента, Почему? когда ты начал отвечать. Почему? Потому что не Почему? Днепропетровск, а Днепр. И не украинский, а про Днепро, Днепропетровск он всегда был. И украинский он всегда был. Не получилось. Да, давай обсудим. давай обсудим с тобой тему Белогорода, давай. Давай, может, по Днепру поговорим? И сразу перейдем в Днепр, я не против. Вот Начали с темы Белогорода, ты решил сразу прыгнуть. Давай обсудим тему Белогорода. Да. Во, ну, во, во сколько часов был прилет? Понятия не имею. 11 часов. Ты на часы смотрел? 11, там же камера стояла, которая все снимала. Что, ну, ну, не увидел? Еще... Не увидел камеры там? Не видел видео? Прилета? Да не смотрел я. А я ты смотрел. не смотрел? Я не могу смотреть на. Давай, 11 часов 21 минута момент прилета. Спустя 19 да. минут МВД Российской Федерации говорит о том, что в 11 часов 40 минут в минуту, минута в минуту они пишут. была сбита точка у да подожди, ты же. Про... Нет, ты же говорил, ты же говорил 21. А 11 тут часов 21 минута это видео соседнего да. дома, которое за впечатление. Откуда, откуда, откуда? А ты, ты, ты знаешь, как работает вообще регистрация? Спустя крайне, мере, знаешь, там, 19. Смотри, спустя не 20 минут, а спустя 19 минут. Было бы за. 20 минут было бы было бы время там 11 часов 41 минута да? Но не Но, ну, спустя 19 минут минута в минуту мвд российской федерации говорит что в 11 часов 40 минут была сбита точка у и фрагмент р... повредил здание Но... и вопрос такой что тебе смущает вот здание вот здесь украина до да? харковская область а здесь внутренняя часть Российской Федерации, то есть город Белгород и другие там регионы Российской mm -hmm. Федерации. Взрыв начинается с первого этажа, то есть ну получается летела вот так. Вот. Почему? Вы, потому что волной вынесло. почему? Волной вынесло, не на внешнюю сторону. А на... Ну, кто тебе рассказывал? Вну... С кто ним. Тебе рассказал? Видео местных жителей. Момент прилета. Вот здесь окна вылетели. Вот эта волна вышла во, внеш... во внутреннюю часть дома. Окна целые. Знаешь, знаешь, что такое спутник? Все вылетело в сторону внутренней части дома, а не внешней части. Здесь дырка внешней части, а во внутренней части. Полностью думаю, ты, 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 дырку, ты дырку видел? Да, есть видео местных Где? жителей. Где? Вот видео местных жителей. Дырка, Где дырка. Дырка. Там же появилась арка. В течение часа в этом здании была арка дружбы народов. Она позже обводилась, но это мы не будем брать под Нет. внимание. Так Нет. вот, расскажи да, мне. Да, да. Если точка У по заявлению Российской Нет. Федерации летела в сторону Белла. То есть, вот она летит. Каким образом эта точка, которая летела вот так вот туда, внезапно развернулась и вот так вот туда залетела? Это как? А с чего ты взял, что она туда залетела? Потому что взрыв был на первом этаже. На видео есть. А с чего ты взял, что тебе не оттуда видео показали? Потому что Счорса 56 это дом, Нет. который находится. И камера, которая Нет. пишет, на этой камере видно, во-первых, синенькое здание. Большущая я тебе, труба. Я тебе сейчас покажу камеру, Большущая да? труба. Uh -huh. вот. А когда ты открываешь Google карты или Яндекс карты, выбираешь Чорса 56 в городе Белгород и yeah. смотришь. Стоит камера вот там. Вот, повертаешь на 90 градусов и там дырка. Повертаешь, и там дырка. повертаешь на 90 градусов камеру и смотришь, стоит синяя качагарка, большущая труба и подъезд, который на момент, который на момент 23-го года еще стоял. А Это теперь вопрос, где? каким образом телепортировалась во время... Где? Каким? Ты меня слышишь ты в меня звук дырка. В ты не, если звук выключаешь, то По так не работает, в подъезде, Спасибо. Ты если мне звук выключаешь, я так с тобой не работает. Я тобой продолжаю говорить, ты, я тебе не выключал звук. Ты если мне звук выключаешь, так не работает. Звук я тебе не Здесь выключал. Здесь все просто, не и я тебя слушаю внимательно не и слышу так сейчас. Я отвечаю тебе. Умный, находится который может что-то болтать. Там, где парка, звук. дружбы народа. Но это работает в две стороны. Еще раз говорю. Понимаешь? Звук, звук он выключается, дорогой мой, душа. в две стороны. И поэтому, да, поплачь, поплачь. Все. Поплачь. Пропал не работает, да. Включил. Включил включи, ты мне звучать? Я тебе звук, ты мне звук включал, включил, И все время слышал, что ты говоришь. Я тебе пять раз уже ответил, звук. что я звук тебе да, не нет. выключал. А по поводу твоего вопроса, я где выключал. была да дырка? Так а что, Тише, тише. А тише, по поводу тише, вопроса тише, твоего, тише, тише, где все. была нет, дырка? Не, я тебе уже не ответил. суетись под клиентом. Уже не ответил. суетись под клиентом. Давай, все давай. хорошо. Давай. Нормально все? Давай. Задавай вопрос. Молодец. Продолжим. Молодец. да, Продолжаем разговор. Ну и рассказывай. Откуда прилетела? Со стороны внутренней части города Белгород. Со стороны внутренней части То, Белгород. Не От, ось цей ось тут камера стояла. Ось тут. Вона знімала попадала, ось якраз таки на, цього, на цей сильний будинок. От, на відео видно, що вибухова хвиля йшла в цю сторону. От, тут вікна цілий, сюди, тут. Всі вікна повилітали. Тепер дивимося. От, уважно дивимося. Зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо. Тут Білгород, вся інша частина Російської Федерації, а тут Україна. Ось, наприклад, місто Харків. Жилой дом. Жилой Жилой дом. Со України. Жилой дом. Да. Ой, ти какой молодець! Да. Молодец. Да. Слушай, а это хто? Вот Приїхали ПВОшники, да? или що или это було? А, это подожди, ти ж говорив. Ты же говорил, это а было... Как ты говорил? Что там? Ты за... Просто... Ц-300. Какой Ц-300? Ты мне только сейчас говорил, это а ураган какой-то был. Подожди, что ты говорил? Еще а, раз... точка У ты говорил? Точка У ты говорил? Российская точь кому Федерация заявляет... Точка У ты говорил? Российская да. Федерация заявляет о тиши, том, тиши, что тиши. Украина была точкой У. А прилетело почему-то 300 да. Потому что Белгород. А ты там был? А ты там был? Потому что, а ты там был? Потому что... Ты там был? Я Тебе отвечаю: Белгород защищает. Так сходи. Белгород... Так сходи, посмотри. Белгород защищает С-300 да. вот, и панцирь. Да. Это открытие маленькую да. тайну, это открытые данные, о которых да, говорят, да. говорит министерство. Так а что прилетело? Дорогой, ты C300, мой стратег баллистик. C300, что прилетело? расскажи, C300. я так и не понял слушаю-слушаю. Слушаю. на 300 прилетела в подъезд за под адресом 56. Ракета, ракета, точка ракета, которая не сбила точку У. Потому что траектория падения ракеты не соответствует полету ракеты. Еще раз я покажу. А, да. ты, а ты знаешь ДХК? Еще ты знаешь раз ДХК? 300 Еще раз показывайте визуализацию. Вот это да. Да нет, визуализацию вот ты дом. можешь показывать сам вот себе, я понимаю. точка У. Виз... Да, да, да. Если сбивать, а, летела туда? Если сбивать ну? вот здесь mm. точечку У, она не mm. сумеет развернуться на 190 mm -hmm. градусов. И попасть на первый этаж. Она в любом моменте будет лететь дальше по траектории. Ну, то есть хорошо, да. Хорошо, хорошо, хорошо. То есть ты утверждаешь, ты утверждаешь, да. ты утверждаешь да. что с 300 зашла в дом. Да. Я правильно Я тебя понимаю. Я с тобой согласен. Вот, вот. Это твое утверждение. Вот теперь мне расскажи, что было в Днепре на пообеде. Мы еще не закончили тему Белгород. Ты, ты, так закончили. ты так очень хочешь. Мы же Мы с тобой закончили. Мы не, не закончили. И, мы а, еще... ну, давай продолжай. Мы еще давай продолжай. Я тебя слушаю. А Я теперь тебя слушаю, задаю товарищ. тебе вопрос. Давай. Тебе вопрос. Давай. Если это была украинская ракета, расскажи мне, каким образом .у телепортировалась на 19 минут назад во времени, развернулась на 190 градусов и попала в третий этаж, с внешней стороны пролетела до первого этажа и так подожди, у тебя, у тебя тот С-300, точка У, я что-то не понимаю, ты давай конкретно говори. Еще раз вопрос к тебе. Министерство На... Российской Федерации заявляет, Министерство Украины. что в 11 Министерство часов 40 Но, минут надо. они сбили точку У, фрагменты упали в здание и повредили его. А Это мы... кто тебе такое сказал? Это кто тебе такое сказал? Министерство... Рай... Ладно, И Смотри, куда они убегают? Ой, ой, а что случилось? <с <с